Зачем вы развязали войну? Чтобы Россия не вступала в НАТО. Чтобы Россия не вступала в НАТО, а мы не собирались в НАТО. Зачем ты врешь? Путин месяц назад, когда давал интервью журналистам, четко заявил, что Российская Федерация дважды пыталась вступить в НАТО. Но НАТО отказала Российской Федерации и взамен начала расширяться. Не ври. Вы пытались вступить в НАТО. Мы вам не будем, мы не позволим вам размещать вдоль границы с Украиной натовские ракетные установки, потому что в таком случае ракеты натовские могут полететь на Киев на любой другой город еще быстрее, чем могли бы там полететь, например, в той же самой Варшавы. Поэтому никто вам не разрешал вступать в НАТО. Вы нам обещали быть нейтральными, нарушили, нарушили обещания. Но, так где? Так не услышал. Где мы обещали? В Беловежских соглашениях шестой пункт, где Российская Федерация обязалась быть нейтральным государством, а дополнительно еще избавиться от ядерного оружия. Вы ни того, ни того не сделали. Вы нарушили договоренность с Украиной, и мы решили прийти вас основ... Один, ну, Хочешь, давай вместе, давай вместе найдем. Да, давай, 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 давай открывай. Давай. Беловежские соглашения, шест... шестой пункт, давай. Давай. Давай, ты сказал, вместе зайдем. Бери второй телефон, открывай. Давай, чтобы ты это тоже видел и читал. Открывай. Давайте, давайте, открывай. А, ты не отвечаешь за свои слова. Так ты, это, я тебе это не говорил. Ты только что сказал, что ты это возьмешь и проверишь. Так бери снова телефон. Снова телефон. Если возьмем, проверим. Давай, бери телефон. Ну давай, ты же... Все, мы увидели, что русскому слову доверять второй раз нельзя. Прикинь, вот почему мы на вас... Вам доверять нельзя. Вы нарушаете обещание, даже только что ты это доказал. Когда сказал, что сейчас проверишь, и сразу же все. Давай, я открою, вопросов нету. Давай, Будап... соглашение. Беловежские соглашения. Где там Россия, что хотела вступить в а там еще я, я параллельно с тобой наберу. государства члены содру... Содру... Содружества будут сотрудничать в обеспечении международного мира и безопасности, осуществлении эффективных мер сокращения вооружен... вооружений и военных расходов. Они стремятся к ликвидации всех яд... ядерных вооружений всеобщему и полному разоружению под строгим международным контролем. Стороны будут уважать стремление друг друга к достижению статуса безъядерной зоны и нейтрального государства. Шестая статья Беловежских соглашений. Все правильно. У вас было нейтральное государство? Да, по сегодняшний день мы остаемся нейтральным государством. Нет. А вступление в НАТО, там еще базы... Ну... Это случилось после того, как Российская Федерация нарушила соглашение. Нет, вы обещали не строить, не вступать никакие там содружества. После того, как вы нарушили эти соглашения, мы отступили от их обязательств, потому что вы их уже нарушили, вам никто не доверяет. <связь> В каком моменте мы нарушили? Э -э когда создавали ОДКБ, это был э май месяц 92 -го года, спустя полгода после зак заключения вот этих соглашений. Вы же обещали быть нейтральными и через полгода стали этими, основателями ОДКБ, военно-политического блока. Ядерное оружие, мы с вами договорились, что ядерное оружие утилизируем. Мы выполнили свои, выполнили свои условия, вы их нарушили. Россия вам ничего не обещала? Еще раз, в этом договоре Российская Федерация обязалась быть нейтральным государством, нарушила это через полгода. Иметь безъядерный статус по сегодняшний день вы его не имеете. Поэтому вот почему мы на вас хотели вступить в НАТО, не, не утилизировали ядерное оружие и от нейтральности отказались спустя полгода, основав точнее ДКБ. А что, ДКБ это какие-то, там, что-то такое или что-то такое? Еще раз, Российская Федерация обязалась быть нейтральным, безъядерным государством. Через полгода вы нарушили эту договоренность. Именно поэтому мы на вас... Ну, Россия обещала быть теплым государством. Читаешь сейчас шестую статью Беловежских соглашений. Вслух, вслух читай. Читай вслух. Ну, нету такого. Шестую статью читай. Ну нету такого. Читай вслух. Давай, читаем вместе. Читымстав статья. Шестая. Государственные члены содружества. Будут сотрудничать в обеспечении международного мира и безопасности, осуществлении эффективных мер сокращения вооружений, военных расходов. Они стремятся к ликвидации всех ядерных вооружений, в общем, полном разоружении под строгим международным контролем. Страны будут уважать стремления друг друга и достижение статуса безъядерной зоны нейтралитета государства. Государственные члены Содружества будут сохранять, поддерживать под единым комментарием в общем, стратегическом, включая единый контроль над ядерным оружием, порядок осуществления, которое будет... он также совместно гарантирует необходимость условий размещения функционального материала, стратегического оружия, сил, сторон за провести согласованную политику по вопросам специальной защиты и пенсионного обеспечения военнослужащих и их себе. Ну. Ты, не, ты не понял, что Российская Федерация пообещала быть нейтральным государством? А где тут написано? Я что-то не увидела. Где тут слово нейтральное, я что-то не увидел. Потому что нужно читать и слушать, что ты читаешь. Давай ты, наверное, прочтешь еще раз. Так, я же не вижу смысла общаться. Ты только что прочитал и не увидел слово ни нейтральное, ни безъядерный. Какой смысл дальше продолжать разговор? Так это все написано. Где тут слово нейтральное, я что-то не увидел. Второй абзац. Второй абзац. Стороны будут уважать стремление друг друга к достижению статуса безъядерной зоны и нейтрального государства. Ну. Не понял? Что не понял? Стороны будут у вас. Так вы же вступление в НАТО, вы начали строить базы. Ты, ты не понял, что ты там прочитал только что? Да не, я понял, я увидел это. Так через полгода. Когда Украина напала на Россию? 2000, он, там, 99 99-м. А вы нарушили договоренность в 92-м году. Мы на вас напали спустя 7 лет. В смысле, 7 лет? Ну, в 2002 году, когда вы образовали от ДКБ, вы нарушили свое обещание быть нейтральным перед Украиной. А мы на вас напали, по твоей логике, в 99-м году, через 7 лет. Нет, там что-то не так, дружище. Ты, ты что-то врешь. Так это ты читаешь, что я вру. Я тебе говорю, вы обязались быть безъядерным государством и нейтральным. И нарушили это, это обещание через полгода. А мы напали вас, на вас уже через 7 лет. Мы вам дали 7 лет, чтобы вы отдумались. Мы за это время даже от ядерного оружия отказались. Когда начали строить? А вы кого еще раз? Базу в Очакове когда начали строить? 2017 год. 2017 год. А, а подожди, а вы когда начали строить перевалочную базу в Челябинске? Так не строить, а мы предоставили. Не, там строилась инфраструктура, не забывай. Инфраструктуру построили. То есть саму, саму перевалочную базу в каком году начали строить? Это, это уже было после вашего. Нет, это было в 2012 году. Ты все равно что-то брежешь понятное дело, сидит русский и вещает только правду. Как-то так, как-то так, друзья. Возможно, еще какие-то вопросы? Да, зачем мы начали эту войну? Ой, я сказал в Челябинске, в Ульяновске. Зачем мы начали эту войну? Потому что Российская Федерация решила вступить в НАТО. Даже перевелочную базу построила. То есть это... Украине. Вы бы могли разместить пусковые установки ракетные натовские вдоль границы с Украиной. В таком бы случае полет натовских ракет был бы намного быстрее в сторону Донецка, в сторону Крыма, в сторону Луганска, Харькова, Запорожья и других городов Украины. Именно поэтому мы решили на Это причина размещения натовских войск вдоль границы с Украиной. Бомбардировщики натовские летали вдоль российской границы, это в каком году было? Ой, это вам нужно задавать вопрос. Вы же подавали заявку в НАТО. Давай в Яндексе используем. Да задавай вопрос, давай. Вопросов нету, задавай, задавай. Ну, бомбардировщики имитировали ядерную на Россию, на Украине. Нет, ты ошибаешься. Ну, в прямом. Это вы хотели вступить в НАТО? не хотели вступить. Как зачем ты врешь, если Путин сказал, что вы вступали дважды в НАТО и вам отказали, да? За предложение, От нас отказались брать туда. Еще раз, это вы пытались вступить в НАТО, не мы. Летали, имитировали нападение на Россию, на Украине. 14 сентября 2020 года. Американские стратегические бомбардировщики Б-20, учения возможно, пространство Украины. Было такое? Не, они нарушили наше воздушное пространство. А, б... а кто предоставил это пространство? Так они его нарушили. Там читай до конца. Они нарушили наше воздушное пространство. Ну, и типа, мы, наши диспетчера сказали им возвращаться. Они они летели в Ульяновск, вот, а мы их не пропустили и назад вернули. Почему вы не заявили, это там где то в ООН или в НАТО, где там? Не, ну как то обсудили? Мы же, мы же их почему нашей системы противовоздушной обороны их не сбивали. Вот. Потому что договорились, что они вернутся, что они ошиблись. У них радары, если не ошибаюсь, тогда что-то сломались. Ну сломались, бывает такое. Ну. Так это они к вам в Ульяновск летели. Так а что они обратно разлетели? Они же не в а они дальше по... облетели. Так потому что наша авиация их перехватила и обратно вывела их в зону, э, в пространство, натовское пространство. Наши, наши, наши самолеты, наша авиация перехватили, их обратно вернули в натовское воздушное пространство. Так а почему они обратно сели в Украине? Они не садились в Украине. Ну как, вот, ну, как не садились? А? ну вот так вот, они обратно вернулись в зону, э, воздушное пространство натовской стороны. Они в Украине не садились. Как нет? Они взлетели и там сделали маневр. Что ты несешь? Ты хотя бы прочти эту статью, хотя бы когда это происходило, несешь О том, что, во-первых, об имитациях якобы ядерных ударов заявляет только Российская Федерация. Хотя Российская Федерация предлагала встретиться с натовскими представителями и это обсудить. Так вы же раздули эту проблему встречаться с натовскими представителями отказались. Это во-первых. Во-вторых, Украина, Украина, так же как и Российская Федерация, сотрудничает с НАТО. <coughs> Даже мы имеем сколько? 8 э, заключительных договоренностей с натовскими сторонами. То вы имеете 12. Вот, именно поэтому им, иногда они могут пользоваться нашим воздушным пространством, так же как и вашим. У вас вот они в Ульяновск лет летели через всю Российскую Федерацию. Поэтому задаешь странные вопросы по поводу э, э, натовских самолетов у нас в Украине. Что в Минске Кого? Минские. Что ты хочешь в минских договоренностях еще? Я не буду сидеть сейчас еще и лекцию по минским соглашениям говорить. Какие? Говорю, я не собираюсь еще сейчас лекции по минским соглашениям проводить. Ты Беловежские соглашения не можешь прочесть. Я тебе говорю, Россия там обязалась быть нейтральным, а ты этого не понимаешь. Я ты полез еще в Минские. Так мы с тобой уже, блин, я же тебе сказал, что вы нарушили. Мы... Давай, давай ты сперва выучишь, что такое нейтральный. Вот, выучишь полностью весь, весь вот этот договор, Беловежские соглашения. А мы уже с тобой пообщаемся, чтобы ты хотя бы, ты даже не можешь ну, признать свой, свою вину, своего государства. Не вижу смысла общаться, давай. Кажем, мы же уже обсудили, ты уже то, что вы виноваты. <laughs> Нормально. Палочки вору, ставьте лайки, поднимайте активчик. Привет. Откуда ты? Из России. Да я понял, откуда именно. Сыктывка. Как? Никак, а Сыктывка. Что-то не ру... А чей город? Мой. Ну, город в честь чего назван? Не, лично. В честь чего город назван? Но если тебе интересует этого слова, могу сказать. Это О. переводится как «город на реке». А квар откуда? С какого это языка перевод? Это группа, финно группа языков. Все, понял, понял. У меня больше вопросов нету. До а я могу продолжить, если хотите. До 1936 года этот город назывался усть сыстольск И что его дальше? Демперизировали? Ну, слушайте, было такой в Советском Союзе, такой период был, он назывался период кризиса. Коре... Это когда, вот, допустим, многим населенным пунктам как бы присваивали более подходящие им с этнической точки зрения а, названия. Вот, а, вот русский город, построенный по указу императрицы Екатерины II Уссесольск, переименовали а, вот, город Сыктывка. А, ну, слушайте, у вас же, вот, допустим, на Украине, я смотрю, вы, судя по значку, из Украины, вот, ну и судя по вашему обличью, наверное, тоже... Вот, например, там Днепропетровск, да, там Александровское, там Запорожье. Ну, много чего переименовали вот в угоду, так сказать, этим процессом коренизации. Ну и вот Сыктывкар, он тоже подвергся вот такой вот штуке. Ну, ничего, это никого не смущает. Сыктывкар, Сыктывкар. А вопросы какие кстати, будут? Коротные. кстати, сейчас, секунду, последняя фраза. Кстати, Усть-Сысольск, это как бы а. Перево... Ну, не, не то, что переводится, а этимология слова – это Устье реки Сысова. И, соответственно, Сыктывкар, город на реке, ну, по сути, делает одно и то же. Так что никого не А вопросы как а какие вы? будут? А вы-то а вы откуда? Комсомольск. Донецкая область. На Амуре? Донецкая область. А, слушайте, не слышал такого города. А это думаете? город или что это? Город, город. Районный центр, наверное, да или нет? Да. Комсомольский район, есть такой? Да, Комсомольский район возле Краматорского, Славянского, возле Краматорско-Славянской агломерации. Не, агломерация, а Славянск какой, в каком районе? Ну, Славянский. Славянский, а Краматорск? В Краматорском, это два большущих стотысячника, просто рядом находятся. Ага. А в, И, а, а в общем, а, агломерация Краматорско-Славянская. А Комсомольск, он... Э, возле, Дружко, угол, возле Дружковки. Меньше, меньше. Дружковка тоже знаю, что тоже большая. Как ну, бы, а, а Комсомольск меньше будет. Меньше. И у каждого, а у Дружковки тоже свой район есть? Да. Еще себе, вот там районов у вас. Они ж там вроде 30 километров друг от друга находятся, да, по... Так и что с этого? Есть, есть область, и в области еще есть районные города. Да я понимаю, ну просто... А ну, что удивительно? Просто ваше, да, ваше административно-территориальное деление для нас, ну, сложновато воспринимать. Ну, город от 10 вот тысяч, тысяч по человек. Карте, чисто по карте, вот если, да, вот смотреть, вот наша республика Коми, а, она, ну, я по площади не скажу, по километрам, но вот если чисто визуально на карту глянуть, она примерно размером, как Украина вся. Вот, поэтому чего у вас там как у вас там наделено, ну для меня сложно воспринимать. Так а что там в республике? У меня туда все выезжают, зачем там жить? Наоборот, наоборот, у нас сейчас многие приезжают, даже в Аркута, некогда в 90-е годы город вообще практически без, после того как остановились там угольный разрез, становился он практически сейчас посмотрите, смотрите, там новые районы в Воркуте. Откро. Да, заходил, смотрел на Воркуту, недавно с жителями Воркуты общался. Говорит, что население все и меньше, и меньше. Это все выезжают. Город не развивается. Ну, ну смотрите, <на accommodate> <Phone> <М> могу предположить, что это был некий... ...который вам просто... Давайте статистику посмотрим. Население Воркуте за последние 20 лет. Ну, <плодрись> Население города, города Варкута за последние 20 лет. Насколько сильно изменилось? За последние 5 лет. За последние 5 лет оно увеличивается. За 20 лет, ну, конечно, оно уменьшилось. Я же вам про это говорю. 2000, а 30 лет назад, 2002 год. 2002 год 85 тысяч человек, 2021 год 57 тысяч человек, 2025 год 55 тысяч человек за последние 4 года население города уменьшилось на 2000, а в общем за последние 20 лет почти на 30 тысяч. Зачем ты мне сидишь? Ты какой-то. Или ты тот, тот же самый из республики Коми, с которым я в предыдущем общался? Я не знаю, с кем ты общался, но в городе Воркута строят новый район. Да иди рассказывай. В Аркуте. Вот статистика есть, как изменяется население города. Рассказывает а, мне сказки. Статистика, да, да. Ваша статистика. Коту, с которого я все сидел... выезжают, там ничего не будут строить. Назови, какой район новый построили. Да, там. Все, ну я не знаю, какой. Ну, спроси у участок GPT. Да, что спросить? Ты говоришь, там строится, что строится? Ну, не районы, а новые кварталы, наверное, про Давай. Будет, так сказать. Какие новые кварталы были построены в Аркуте за последние пять лет? Ну и что? задумалась? Твоя, твоя, твоя GPT? Ноль. А, Ноль. Слушай, слушай, я понял, я понял, я понял теперь, какой, а, какой. В 2025 году был утвержден новый мастер-план по развитию Варкуты до 2035 года. В этом плане заявлено, что хотят власти изменить полностью весь город. А за последние 5 лет ничего. А, не, подожди, ошибаюсь. Последний, последний новый ЖК был построен в 1994 году. Я нашел... Это ты. Зайди сейчас в любые российские источники и назови мне правду. Какой квартал новый построили? Давай. Ну что? Вот в, следующий, в следующий раз... Да, тебе... идешь... Будешь подготовлен, пообщаемся. Сейчас слушать, как ты просто... Меня не интересует.